Добрый вечер. Я хочу для начала поздравить нашу команду с победой. Очень важная победа. Также сказать большое спасибо нашим болельщикам за то, что приехали, поддержали. Для нас это очень важно и приятно матч. Скажу то, что настраивались э, с самого начала матча начать от защиты. Знали, что ну, Днепр в своем зале любит убегать, ну, быстро нападение играть. И мы старались это как бы остановить. Я считаю, что справились, в принципе, с их с лидерами. И вообще вся команда провела отлично матч в защите. И за счет этого это было ну, За счет этого мы выиграли. Что добавить, Максим все сказал. Хорошо. Я хотел сказать, что всегда приятно. Пишем, да? Хотел сказать, что всегда приятно играть в Днепропетровске. Хорошая поддержка, хорошая команда, которая играет в быстрый баскетбол. Мы очень готовились к этой игре и пытались эту, эту, эту быструю игру у Днепра забрать. Это больше получилось нам сделать во второй половине. Мы пропустили 22 очка всего за вторую половину. В первой половине проиграли свой щит. Очень много позволили взять подбором на своем щите 10. И Днепр забил 10 очков со второго шанса. Вот этого нам не хватало концентрации на подборе в первой половине игры. Во второй половине мы все это исправили, да, и результат.